Під час інтернет-конференції Сергій Давідков зупинився на нормах закону України про внесення змін до податкового кодексу України та деяких інших законодавчих актів України щодо спрощеної системи оподаткування, обліку та звітності, зокрема на тих аспектах діяльності суб'єктів господарювання, які ці норми регламентують. Дані норми закону чітко регламентують критерії прибування на упрощеній системі налогооблаження, порядок переходу платільщиков на упрощену систему налогооблаження і обратно. порядок определения дохода, ведение учета и составления отчетности, порядок выдачи и аннулирования свидетельства плательщика единого налога, ответственность плательщиков единого налога за несоблюдение норм уже налогового кодекса. Законом Украины относительно упрощенной системы налогообложения учета отчетности предусмотрено – Увеличение объемов годового дохода, который дает право находиться на упрощенной системе налогообложения. Это важный шаг в упрощении ведения бизнеса. Привязку единого, ставок единого налога к размеру к минимальной заработной платы. В принципе, прозрачная система расчета своих налоговых обязательств. Установление с целью налогообложения четырех категорий плательщиков. Отмена ограничения относения на расходы плательщика налога на прибыль, расходов на приобретение товаров и услуг у плательщиков единого налога. Ограничение сферы применения упрощенной системы налогообложения для отдельных видов хозяйственной деятельности. Установление ответственности плательщика налога за применение другого способа расчетов осуществления деятельности, не отмеченной в свидетельстве плательщика единого налога. Установление оснований для аннулирования органами налоговой службы свидетельств плательщиков налогов. Сергій Девидков також розповів присутнім на конференції про розподілення платників податків, які застосовують спрощену систему оподаткування на групи. Заступник голови ДПС області детально зупинився і на таких актуальних питаннях, як ставки єдиного податку, податковий період, умови перебування на спрощеній системі. Також він акцентував увагу присутніх на тих видах діяльності, на які не розповсюджується спрощена система оподаткування. Діяльність по організацію проведення азартних ігор. обмен иностранной валюты, производство, экспорт, импорт, продажу подакцизных товаров, добычу, производство, реализацию драгоценных металлов и драгоценных камней, в том числе оргогенного образования, добычу и реализацию полезных ископаемых, деятельность в сфере финансового посредничества, с оговорками, кроме деятельности в сфере страхования, которая осуществляется страховыми агентами. Деятельность по управлению предприятиями, деятельность по предоставлению услуг почты и связи, деятельность по продаже предметов искусства и антиквариата, деятельность по организации проведения гастрольных мероприятий, технические испытания и исследования, исследования деятельности в сфере аудита. Деятельность по предоставлению в аренду земельных участков, общая площадь, тут с оговорками, которая не превышает 0,2 гектара жилых помещений, общая площадь которых превышает 100 квадратных метров и нежилых помещений, либо их части, площадь которых превышает 300 квадратных метров. Не могут быть плательщиками единого налога также страховые брокеры, физические лица, не резиденты. Физические лица предпринимателей, которые на день предоставления заявления о регистрации плательщикам единого налога имеют налоговый долг. Учасники інтернет-конференції почули також багато корисної інформації про особливості порядку нарахування та строки сплати єдиного податку, проведення обліку і складення звітності платниками єдиного податку, про порядок видачі, отримання та нулювання свідоцтва платника єдиного податку. Зупинився Сергій Давидков і на перевагах прийняття закону України, і на тому, як спростяться умови ведення бізнесу для спрощенців. Предусмотрено внедрение дифференцированного подхода к классификации малого бизнеса в соответствии с годовым оборотом. Регистрация упрощенцев как плательщиков НДС, которая позволит создать конкурентные условия с субъектами ведения хозяйствования, которые работают на общей системе налогообложения. В отличие от действовавшего законодательства не предусмотрено увеличение размера ставки налога за каждого наемного работника. Для физических лиц предпринимателей, которые не являются плательщиками НДС, предусмотрено введение лишь книги учета доходов. Физические лица предпринимателей, которые являются плательщиками НДС, будут вести учет доходов и расходов по форме и в порядке определенной Министерством финансов. Также уточнен перечень видов деятельности, на которые не может распространяться упрощенная система налогообложения. Предприниматели первой и второй группы, которые не используют труд наемных лиц, Будуть иметь економічно обосноване право на отпуск. За один місяць єжегодне вони не будуть платити єдиний налог. будет, норма буде действовать також і в случае болезни предпринимателя, якщо вона буде 30, 30 днів более. Нагадаємо, що всім підприємцям, які бажають перейти на спрощену систему оподаткування, необхідно подати відповідну заяву не пізніше, 25 січня цього року. На завершення інтернет-конференції Сергій Давидков відповів на запитання журналістів та платників податків. Я рад приветствовать всех, собравшихся в данной студии, я рад приветствовать всех, кто не безучастен к проблемам и вопросам, которые возникают в связи с последними изменениями в налоговый кодекс, в частности, в упрощенной системе налогообложения. И постараюсь достаточно сжатые сроки сделать тот посыл для того, чтобы, надеюсь, у кого-то убрать определенные страхи, кого-то нацелить на продуктивную работу, для того, чтобы весь бизнес, не только Запорожской области, но ну, а также и всего интернет-сообщества, которое сейчас присоединилось к нам, в принципе, были э, и четко понимали те направления основные, которые будут э, в связи с новыми изменениями и в дальнейшем используются в их финансово-хозяйственной деятельности. Ну, кратко остановлюсь на основных моментах и основных изменениях, которые привнес, э, привнесены в налоговый кодекс. Принятие Верховной Рады Закона Украины 4 ноября 2011 года номер 4014 относительно упрощенной системы налогообложения это важный шаг в направлении улучшения налогового климата для предпринимателей Украины. Закон вступил в силу с 1 января 2012 года. С этого времени упрощенная система налогообложения, учет и отчетности для субъектов ведения хозяйствования устанавливается исключительно в действиях Налогового кодекса Украины. Данные нормы закона четко регламентируют Критерии пребывания на упрощенной системе налогообложения, порядок перехода плательщиков на упрощенную систему налогообложения и обратно. Порядок определения дохода, ведение учета и составление отчетности, порядок выдачи и аннулирования свидетельства плательщика единого налога. Ответственность плательщиков единого налога за несоблюдение норм уже налогового кодекса. Законом Украины относительно упрощенной системы налогообложения, учета отчетности предусмотрено. Увеличение объемов годового дохода, который дает право находиться на упрощенной системе налогообложения. Это важный шаг упрощения ведения бизнеса. Привязку единого, ставок единого налога к размеру к минимальной заработной платы. В принципе, прозрачная система расчета своих налоговых обязательств. Установление с целью налогообложения четырех категорий плательщиков отмена ограничения относения на расходы плательщика налога на прибыль расходов на приобретение товаров и услуг у плательщиков единого налога ограничение сферы применения упрощенной системы налогообложения для отдельных видов хозяйственной деятельности я дальше скажу но в принципе четко определены виды хозяйственной деятельности которым не применяется упрощенная система ведения хозяйственной. Установление ответственности плательщика налога за применение другого способа расчетов осуществления деятельности, не отмеченной в свидетельстве плательщика единого налога. Установление оснований для аннулирования органами налоговой службы свидетельств плательщиков налогов. Теперь коснемся конкретно тех новшеств, которые существуют теперь уже в измененном налоговом кодексе. Во-первых, это разграничение самих, самих плательщиков единого налога на физических и юридических лиц. Для физических лиц, как вы уже, наверное, все знаете, определены три категории. К первой группе относятся предприниматели, которые не используют труд наемных лиц, осуществляют исключительно розничную торговлю, продажу товаров с торговых мест либо на рынках либо осуществляют хозяйственную деятельность по предоставлению бытовых услуг населению, и объем которых за год не превышает, не превышает 150 тысяч гривен. Для таких предпринимателей определена ставка единого налога от 1 до 10% минимальной заработной платы. В принципе, это составляет на текущий момент ну, чуть больше, практически 11, от 11 гривен 10, 10,7 до 107,3. 107 гривен 30 копеек, это максимальная ставка для первой группы. Вторая группа предпринимателей, которые в течение календарного года используют труд не более 10 наемных работников, при этом объем дохода не превышает 1 миллиона гривен, которые осуществляют хозяйственную деятельность по предоставлению услуг, в том числе бытовых, плательщикам единого налога, либо населению, также по производству и продаже товаров деятельность в сфере ресторанного хозяйства. Ставка для второй группы составляет от 2 до 20% минимальной заработной платы. Это 20-200 гривен в текущем моменте. К третьей группе плательщиков принадлежат лица, которые имеют не более 20 наемных работников и объем дохода либо выручки не превышает 3 миллионов гривен. Ставка для третьей группы составляет 3% для плательщиков НДС и 5%, если без уплаты налога на добавленную стоимость. Плательщики единого налога должны осуществлять расчеты исключительно в денежной форме, наличной либо безналичной. При этом отмечаю, что при расчете количества наемных работников не учитываются наемные работники, которые находятся в отпуске в связи с беременностью, либо в декретном отпуске по уходу за ребенком. Также хотелось бы акцентировать внимание на ставках единого налога. В случае осуществления плательщиком единого налога первой и второй групп нескольких видов хозяйственной деятельности применяется максимальный размер ставки единого налога, установленный для таких видов хозяйственной деятельности. Если указанные плательщики единого налога осуществляют хозяйственную деятельность на территории более чем одного сельского, поселкового либо городского совета, применяется максимальный размер ставки единого налога, установленный для соответствующей группы таких плательщиков единого налога. Ставка единого налога устанавливается для плательщиков единого налога 1, 2 и 3 группы в размере 15% в следующих случаях. К сумме превышения объема доходов, определенного для соответствующей группы, то бишь если плательщик налога превысил в определенном периоде объем, к этой дельте применяется ставка 15%, к доходу, полученному от осуществления деятельности, не отмеченной в свидетельстве плательщиков единого налога, к доходу, полученному при применении другого способа в расчетов, к доходу полученному от осуществления видов деятельности, которые не дают на применение, применять упрощенную систему. Налоговым периодом для плательщиков единого налога первой группы является календарный год, второй и третьей группы – календарный квартал. Я не буду останавливаться на том, какие налоги не уплачиваются при пребывании на единой системе налогообложения. Акцентирую внимание на тех видов деятельности, на которые не распространяется по физическим лицам предпринимателям осуществление упрощенной системы. Первое – это деятельность по организации проведения азартных игр, обмен иностранной валюты, производство, экспорт, импорт, продажу подакцизных товаров, добычу, производство, реализацию драгоценных металлов и драгоценных камней, в том числе оргогенного образования, добычу и реализацию полезных ископаемых, деятельность в сфере финансового посредничества с оговорками, кроме деятельности в сфере страхования, которая осуществляется страховыми агентами. Деятельность по управлению предприятиями, деятельность по предоставлению услуг почты и связи, по данному виду деятельности в принципе предвосхищая те вопросы, которые возникают, в том числе и по предоставлению услуг провайдеров. Деятельность по продаже, предмет искусства и антиквариата, деятельность по организации проведения гастрольных мероприятий, технические испытания и исследования, деятельность в сфере аудита. Деятельность по предоставлению в аренду земельных участков, общая площадь, тут с оговорками, которая не превышает 0,2 гектара жилых помещений, общая площадь которых превышает 100 квадратных метров и нежилых помещений, либо их части, площадь которых превышает 300 квадратных метров. Не могут быть плательщиками единого налога также страховые брокеры, физические лица, не резиденты физические лица предпринимателей, которые на день предоставления заявления о регистрации плательщикам единого налога имеют налоговый долг. Теперь хотел бы коснуться порядка начисления и сроков уплаты единого налога. Плательщики единого налога первой и второй групп платят единый налог путем осуществления авансового взноса не позднее 20 числа включительно текущего месяца. Такие плательщики единого налога могут осуществить уплату единого налога авансовым взносом за весь налоговый отчетный период (квартал либо год), но не более как до конца текущего отчетного года. Начисление авансовых взносов для вышеуказанных плательщиков осуществляется органами государственной налоговой службы на основании заявлений таких плательщиков. Плательщиками единого налога первой и второй групп также, которые не используют труд наемных лиц, освобождаются от уплаты единого налога в течение одного календарного месяца в году на время отпуска, что немаловажно, а также на период болезни подтвержденной копией больничного листа, если она длится 30 и больше дней. Плательщики единого налога третьей группы платят единый налог в течение 10 календарных дней после предельного срока предоставления налоговой декларации за налоговый отчетный квартал. Уплата единого налога осуществляется по месту налогового адреса. Единый налог, начисленный за превышение объема доходов, платится в течение 10 календарных дней после предельного срока предоставления налоговой декларации за налоговый отчетный квартал. Введение учета также претерпели несколько изменений. В принципе, здесь бы хотел бы просто акцентировать внимание, что плательщики первой, второй и третьей группы, физические лица ведут учет согласно книге доходов. Книга расходов предусмотрена только лишь для плательщиков налога на добавленную стоимость. При этом для четвертой группы, к которым относятся плательщики единого налога, отвечающие требованиям до 50 наемных лиц и 5 миллионов гривен годовой оборот, предусмотрено наличие расчетно-кассовых аппаратов. При этом хотел бы акцентировать внимание, что налоговая служба и не только заинтересована, чтобы упрощенную систему налогообложения по четвертой категории избрала как много больше плательщиков, которые отвечают данному требованию. То бишь упрощение учета ведения хозяйственной деятельности для юридических лиц является немаловажным шагом для упрощения как самой системы администрирования, так и предоставления более качественных услуг самим плательщикам налогов. Теперь хотел бы акцентировать внимание на порядке выдачи получения аннулирования свидетельства плательщика единого налога. Свидетельство о плательщика единого налога выдается бессрочно в течение 10 календарных дней, со дня предоставления субъектам ведения хозяйствования заявления исключительно субъекту ведения хозяйственного либо уполномоченному лицу и не может передаваться для осуществления хозяйственной деятельности другим лицам. Плательщикам единого налога первой и второй групп, которые осуществляют несколько видов хозяйственной деятельности, на которые установлены разные ставки единого налога, выдается одно свидетельство плательщика единого налога. Свидетельства выдаются в день получения органа государственной налоговой службы заявления относительно избрания упрощенной системы налогообложения в случае, если зарегистрированы в установленном порядке физические лица предпринимателей, вновь созданные, к окончанию месяца, в котором состоялась государственная регистрация, подали заявление относительно избрания упрощенной системы налогообложения. И ставки единого налога установлены для, и ставки единого налога установлены для первой, второй и третьей группы. Свидетельство плательщика налога аннулируется органом государственной налоговой службы в случаях и в сроке. Предоставление плательщикам налога заявления относительно отказа от применения упрощенной системы налогообложения в связи с переходом на уплату других налогов и сборов, определенных кодексом. Прекращение предпринимательской деятельности физическим лицом. Неуплаты в течение двух последовательных кварталов налогового долга, который возник у плательщика единого налога. Осуществление видов деятельности, которые не дают права применять упрощенную систему налогообложения. Превышение численности физических лиц, которые находятся в трудовых отношениях. Превышение в течение налогового отчетного квартала, либо года, объема дохода, который дает право на применение упрощенной системы. Аннулирование свидетельства плательщикам единого налога подлежат возвращению в налоговый орган государственной налоговой службы, который их выдал, в течение 10 дней со дня аннулирования. При этом я хотел бы акцентировать внимание, что данный вопрос будет широко освещаться органами налоговой службы в плане, для того, чтобы исключить факты неправомерного использования аннулированных свидетельств плательщиков единого налога. При этом предупреждая некоторые вопросы по поводу наличия бланков новых свидетельств, плательщиков единого налога, хотел бы сказать о том, что применяются на текущий момент старые свидетельства, на которых будут установлены определенные отметки. Данные свидетельства будут действовать до 1 июня 2012 года и потом будут заменены уже на бланке новых свидетельств плательщиков единого налога. Преимущество принятия закона о внесении изменений в части упрощенной системы. Предусмотрено внедрение дифференцированного подхода к классификации малого бизнеса в соответствии с годовым оборотом. Регистрация упрощенцев как плательщиков НДС, которая позволит создать конкурентные условия с субъектами ведения хозяйствования, которые работают на общей системе налогообложения. В отличие от действовавшего законодательства, не предусмотрено увеличение размера ставки налога за каждого наемного работника. Для физических лиц предпринимателей, которые не являются плательщиками НДС, предусмотрено введение лишь книги учета доходов, Физические лица предприниматели, которые являются плательщиками НДС, будут вести учет доходов и расходов по форме и в порядке, определенные Министерством финансов. Также уточнен перечень видов деятельности, на которые не может распространяться упрощенная система налогообложения. Предприниматели первой и второй группы, которые не используют труд наемных лиц, будут иметь экономически обоснованное право на отпуск. За один месяц ежегодно они не будут платить единый налог. Аналогичная будет, норма будет действовать также и в случае болезни предпринимателя, если она будет длиться более 30, 30 дней и более.